Пане Романе, заявлено наступне. Що і це визнає до речі, сам губернатор Білгородської області що їхні ППО працювали не дуже вдало. Заявлено, що це от влучання, це є результат хибної роботи панцера с 1 Але також є інформація з поінформованих джерел, що в автівці також могли бути співробітники ФСБ. Ну так точно вряд лі вдвіжучуся машину попали панцирів. Сложновато, навірно, тим більше ФСБшниками. вони не везут с собой определенную радиоточку для того, чтобы на него ракета зашла. А скорее всего, это наш удар по Белгородскому порту. За Белгородом находится аэропорт. И на этом аэропор... в этом аэропорту расположена очень большая, серьезная военная, военная группировка. Расположена. Причем и зенитная, ЗРК РС-300 там раскрытые есть, ПВО такое серьезное стоит. Естественно, уничтожение этого военного объекта – одна из основных наших целей. Но россияне прекрасно понимают, что все ракеты, которые будут идти на этот аэропорт, они будут идти над Белгородом. Почему? Они прикрываются белгородчанами, прикрываются Белгородом, не выносят перед Белгородом воинскую часть или там, западнее или восточнее, а именно за Белгородом. Именно там расположен аэропорт, практически рядом в черте города. И вот это поле они используют как расположение воинской части. Мы его постоянно обстреливаем, все, что летит через Белгород. Россияне пытаются этой ПВОшкой своей, которая там расположена, сбивать. Естественно, все оно ну, сбивается над Белгородом. Все падает, понятно, на городскую инфраструктуру. А те ракеты которые прошли мимо цели а очень сложно почему потому что мы если обстреливаем обстреливаем реактивными снарядами или ракетами альхой допустим у нас, у нас несколько есть механизмов как достать до этого аэродрома россияне пытаются это все сбить и не всегда получается а в основном получается вот то что мы увидим это либо остатки ракет, либо это противоракеты, особенно панциря. Почему? Потому что панцирь неплохая, с одной стороны, машина. Неплохо они ее сделали. 12, 12 ракет одномоментно может работать. Две пушки стоят, которые могут удерживать в таком режиме объектового ПВО довольно-таки неплохо. Но эти 12 ракет, у, них, у них дальность 18 километров. А дальше они просто падают и, естественно, там не срабатывает режим, допустим, того, той же самоликвидации, они падают туда и подрывают туда, куда попали. Вот кучность удара, скорее всего, это вот, которую мы сейчас видели, это как раз вот падение уже на излете ракет «Панциря». То есть сами себя, получается, обстреливают, причем гибнут мирные люди, среди которых очень много украинц украинцев, этнических украинцев. Для нас это очень, кстати, важно. Почему? Потому что практически все трансграничие с Украиной. Ну, больше половины это этнические украинцы. Там даже в селах по-украински разговаривают до сих пор. И мы это видели и в Курщине, и в, Бел... в Белгородчине, в Брянщине. Это то же самое в Ростове, в Ростовской и Воронежской областях, и на Кубани в том числе. Они что-то называют наш украинский язык каким-то казачьим говором. Ну, примерно так. То есть э, э, обстреливают, россияне лупят во все стороны, обстреливают самих себя, получается. Но, тем не менее, пытаются прикрыть э, те э, зенитно-ракетные комплексы С-300, которыми иногда обстреливают Харьков. Э, причем уже третий год, как минимум, используют эти э, п, ракеты э, зенитно-ракетного комплекса, которые предназначены для уничтожения самолетов. Бьют по городу, понимая прекрасно, что... они наносять свої шрапнелю там десятки тисяч з які боєприпасів, наносять в особливо мирному на мірному на Пане Романе, ну, Власне, що передувало ударам в напрямку Білгорода і роботі хибному ПВО противника вчора, 30 серпня, ворог цинічно. Кабом поцілив звичайну багатоповерхівку в Харкові. Там семеро загиблих, там десятки людей постраждали. Але ми бачимо, що це прямий удар. Каже, що авіація злітала за 25 кілометрів від кордону з Україною і це була сушка. Су-34, Каби в основному збрасують Су-34. Вона могла, кстати, з того ж Бєлгорода злітати, може, тому удари саме по цьому аеродрому, по Білгородському. От, оттуда, там до Харькова 80 километров. По большому счету, после взлета, набора высоты, сброса, причем набор высоты, они могут и не на 10 километров подниматься. Если там надо идти, допустим, на, 2, на 25 километров, 35 километров, они могут подниматься грубо там на 5, на 5 километров высоты, сбрасывать планирующую авиабомбу, она дойдет. Причем если КАБ попал конкретно в это здание, значит, он туда и был запрограммирован зайти. То есть КАБы россияне уже научились делать. Это вначале у них оно было неточное, осыпалось все. А сейчас они уже научились делать точное вооружение, по крайней мере, там плюс-минус несколько метров по КАБам. И если он попал в многоэтажку, значит, он туда и шел. Это чистом виде террористический удар из общей геноцидной парадигмы россиян ведения этой войны, уничтожение украинцев. То есть они конкретно бьют по даже не просто по инфраструктуре, а по жилым домам, причем многоэтажкам, в местам компактного проживания украинцев. Но это не то, что какое-то уже преступление, это уже из области такого животного мира. То есть это уже твари без, так сказать, осуждения как такового правовых нормах, правовых определенных механизмах. Их надо просто уничтожать. Это, это такие бешеные собаки, которые, которых нужно отстрелить без какого-то участия судебных органов. Это уже и так понятно, что в принципе и будем в ближайшее время. Ніско дні десятиліті діла находить і унічтажати всіх причасних не як терористичних мат. Пане Романе, маємо також роботу нашої авіації по курську. Загалом давайте зараз перейдемося по курську, тому що там є зміни. В першу чергу продемонстрували наші сили оборони, як gbu 62 б'є. Тобто наші міги використовуючи gbu 62 влучають по. Мостах, чи рештках мостах не заявлено, або ж можливо по тому, що залишилося чи понтони. Але все в тому, що GBU-62 працюють на Курщині. Чи можуть вони реально контролювати на вогново мати на вогновому контролі переправи через річку Сей? Однозначно, діло тому, що ми як-то говорили, ну мене є багато друзів, які до сих пор літають, виконують бойові задачі. Так от. Хлопцы еще в 1922 году заходили на Курщину, на Су-27 и расстреливали те колонны на Курщине, расстреливали те колонны, которые заходили, пытались заходить на Харьковщину и на Сумщину. Неплохо получалось, заходили на глубину до 50 километров, работали в, в тылу противника, пока возможно было, пока там фронт еще, по крайней мере, не был более-менее стабилизированный, и у россиян не появилось ПВО. Потом, конечно, когда они ПВО развернули, было уже сложно проскакивать, и этот, этот, вопрос прекратили выполнение этих задач. Сейчас опять, после того, как началась наша операция на Курщине, система ПВО против... начали тоже с, как раз с подавления ПВО противника. Система ПВО противника на этом направлении подавлена, и наши летчики могут заходить и работать на Курской территории. И неплохо это делают. GBU-39, GBU-62 используются в том числе, потому что много еще разных средств поражения используется, но в том числе используется для уничтожения российских переправ. Это довольно-таки высокоточное оружие. И для уничтожения, особенно в этом в кармане о котором мы говорили, таком оперативном котле, так называемом, мы прижали их к всему. В этом кармане уничтожаются расположение россиян. Там больше полутора тысяч россиян еще находятся. И, в принципе, уничтожить россиян с помощью авиационных бомб, это самое, это вот, как сказать, цинус выполнения боевой задачи. Именно так она должна выполняться. Не штурмовики, ребята наши по земле должны штурмовать российские подразделения российские укрепрайоны, а авиация с воздуха уничтожать их авиабомбами, забросать, перемешать с землей, удобрить ее, а потом уже в режиме зачистки наземные подразделения, то есть пехоты должны выполнять эти задачи. Но они уже должны собирать эти остатки российской армии, которая там сейчас будет авиацией перепахана. Вот такой правильный подход вообще к ведению боевых действий. Сейчас он как раз используется именно на этом вроде как клочке российской территории, но он такой показательная порка, примерно так. Ну а с другой стороны идет, сейчас нарабатываются механизмы взаимодействия авиации с сухопутными войсками еще и на территории противника. То есть в принципе включены все возможные нормы, для подготовки нашего, наших вооруженных сил на этом направлении для дальнейших действий уже на других на других направлениях.